Доброе утро, Якутия! Начинаем новую рабочую неделю. С вами Руслан Ачиров. И Вероника Тантосова. Всем хорошего, бодрого утра, прекрасного начала дня. И мы спешим с прекрасными, бодрыми новостями. Да, вот, например, японские ученые при помощи нового метода вырастили кусок курицы весом 11 граммов. Да, ожидается, что продукт появится на полках магазинов через несколько лет, и главным препятствием для выращивания мяса в лабораторных условиях является сложность доставки достаточного количества питательных веществ и кислорода к мышечным клеткам в толстых слоях ткани. Без необходимых элементов клетки отмирают, поэтому многие ученые сосредоточены на выращивании маленьких кусочков мяса, похожих на фарш. Но чтобы решить проблему с размером, японские специалисты создали биореактор, который удерживает живые клетки в геле и питает их кислородом и необходимыми веществами через тонкие полупроницаемые волокна, проходящие через материал. Полуволокна искусственной системы кровообращения будут удалены после того, как мясо вырастет. Однако специалисты намерены заменить их съедобными целлюлезными волокнами, которые можно оставить и использовать для изменения текстуры мяса. Слушай, ну страшная новость на самом деле. Она вот с одной стороны интересная, с другой стороны... Только привыкли к соевому мясу. Да, ты открываешь полку в супермаркете и такой думаешь, это все-таки наше или искусственно выращенное что-то, что нельзя есть? Ну, будущее не за горами. Ну, а тем не менее, немножко коснемся даже прошлого. Вот московские трамваи разных эпох устроили грандиозное шествие по городу. 11 составов от старинных до современных проехали по столице в честь 126-летия. Уникальная возможность увидеть раритеты, например, полностью деревянный трамвай 1930 года. Представляешь, ты смотришь и думаешь, на этом ездили мои прабабушки. Да, но в Москве. Ну, тогда было, знаешь, по-моему, тогда было чуть проще даже добраться до Москвы, потому что были какие-то съезды, там, еще что-то. Так что вполне возможно, твоя прабабушка ездила. Ну, в любом случае, я думаю, да. Но на самом деле трамвай — это такой очень своеобразный, очень интересный вид транспорта. Ну и самое главное, смотришь, сразу ощущаешь себя в какой-нибудь такой атмосфере старины и в каком-нибудь фильме. Помнишь, раньше фильмы стабильно начинались то, что кто-то куда-то едет. И часто это был трамвай. Да, ну да, трамвай бывает. Но мы к другим видам транспорта переходим. Таможенники Шереметьево изъяли цепь за 8,6 миллиона у туриста из Турции. Металлическую цепь желтого цвета инспекторы обнаружили в сумке иностранца в ходе таможенного контроля. Мужчина, выбравший зеленый коридор, заявил, что это его личная вещь, и ее стоимости он не знает. Экспертиза установила, что цепь изготовлена из золотого сплава с содержанием 99,5% золота и не является готовым ювелирным изделием, рассказали в ведомстве. Возбуждено уголовное дело по статье «Контрабанда стратегических важных товаров». Ну, контрабанда золота таким способом в виде цепи, это интересно. Интересно, она, наверное, еще на нем висела. Мне интересно, что она довольно тяжелая должна быть. Ну, по идее, да. 8,6 миллиона рублей. Ну, пересчитывать долго, сколько она грамм, но даже такая цепь для собаки. Надо было ему с животным лететь. Нет, ну, понятно, красиво. Ну, возможно, действительно, это, ну, скорее всего, это контрабанда, понятно. Но в целом бывают такие, да, то есть украшения, такую тяжелую цепь. Как можно носить очень долго? Мне кажется, неудобно. Ну, мне кажется, да, что с 90-х мы, слава богу, вышли, когда это было модно. Ну, а прямо сейчас перемещаемся в современность, а точнее поговорим о погоде и что одеть сегодня. В центральных районах сегодня 2,9 градусов тепла, в заречной группе 3,10 выше 0, в южных +1, +5, в Вилюйской группе от -2 до +1, в Нижнеленских -2, +8, в западных 5-2 градуса ниже 0, в Колымо-Дигирской группе Улусов от -5 до +5, в Янских -5, +3 градуса. На северо-западе холодно, 13-10 ниже 0. В столице в 6 часов утра температура составила 3 градуса тепла, атмосферное давление 744 мм ртутного столба. Ветер восточный, слабый от 1 до 4 метров в секунду. Сегодня днем в Якутске солнечно, без осадков, ветер юго-восточный от 1 до 4 метров в секунду. Температура в столице 9 градусов тепла. Да, город просыпается, откачиваются лужи. Пчелки, видела, да? Да, я посмотрела, что пасеку показали, думаю, ну да, в принципе, уже скоро лето. Вот я обнаружила, что скоро лето, когда ехала на работу, потому что уже было светло, солнечно, и так думаю, все, точно, теперь скоро лето. Все по плану. Да. Ну, друзья, давайте узнаем, какие новости произошли к этому часу. Передаем нашим коллегам слово. Доброе
Доброе утро, Якутия. Последние новости к этому часу. С 1 октября в России проиндексируют денежное довольствие военнослужащих и сотрудников силовых ведомств. Такое постановление правительства уже вступило в силу. В частности, на 4,5% увеличат оклады контрактников, срочников, а также должностные оклады и оклады по специальным званиям сотрудников войск Росгвардии, ОВД, Федеральной противопожарной службы, таможни и начальствующему составу фельдъегерской службы. Правительство России учредило стипендию имени основателя ЛДПР Владимира Жириновского. Постановление подписал премьер Михаил Мишустин. Указанные выплаты с 1 сентября начнут получать студенты и курсанты высших учебных заведений. Каждый год власти будут назначать по 10 стипендий для студентов и аспирантов. Размер первых составит 15 тысяч рублей, вторых – 20 тысяч. Выплаты назначат на 12 месяцев по результатам конкурсного отбора, который проведут специалисты Министерства высшего образования и науки. Претенденты должны соответствовать ряду требований, в частности, учиться на отлично и хорошо, публиковаться в научных изданиях и участвовать в конференциях. А в общеобразовательных организациях России введут единое расписание уроков. Власти ожидают, что штатные расписания в школах позволят оценить нагрузку на учителей и посчитать количество уроков, проведенное педагогом для определенного количества школьников. Кроме того, с 1 сентября в учебных заведениях введут единое планирование по предметам и установят нормированное контрольных и проверочных работ, в том числе и всероссийских. Их объем не должен превышать 10% от общего количества уроков по программе. В Якутске открылась выставка «Новый взгляд 2.0», объединившая 6 молодых профессиональных художников. Экспозиция включает 40 новых произведений, созданных за 2 года после вступления в Союз художников России в 2023 году. Это живопись, графика, предметы декоративно-прикладного искусства и иллюстрации. «Новый взгляд» представляет собой своеобразный отчет о работе в новом качестве членов старейшего профессионального объединения художников. Посетители смогут оценить творческий поиск и эксперименты молодых авторов. На выставке у меня представлено 8 работ. Это получается графика, 2 работы, связанные со строганиной, 2 работы с ленскими столбами, и 2 работы линогравюры, и 2 работы по кости. То есть получается строганина — это как бы блюдо национальное, да, и я ее изображаю на газете. То есть я беру газету, и сверху уже либо рыба идет, либо сама стружка, вот это чипсы, да, нож якутский обязательно, чтобы был, и солянка. В Государственном театре оперы и балета готовят премьеру новой версии знаменитого балета «Щелкунчик». В новой постановке зрителей ждут более сложная хореография, обновленные декорации и костюмы. Главную роль принца исполнит солист театра оперы и балета Сарел Афанасьев, главный балетмейстер, заслуженная артистка России и Республики Екатерина Тайшина. Премьера состоится 24 и 25 апреля на сцене Государственного театра оперы и балета. Наш театр всегда показывает балет «Щелкунчик», который очень популярен у зрителя. И нам очень хотелось обрадовать нашего зрителя совершенно новой постановкой. И очень надеюсь и ожидаю того, что зрителям, конечно же, понравится наша работа. Хореография полностью моя. Новые декорации, новые костюмы. Это, я думаю, будет интересно не только для зрителей, но и для нашей балетной труппы, так как премьера, которая сейчас состоится, она совершенно другая. Замечательное утро, прекрасные новости. Но приходилось ли вам замечать, как много людей утром в плохом настроении? Врачи считают, что это одна из причин такого состояния заключена в гипокинезии. Да, гипокинезия – это отсутствие физической активности. Но ничего удивительного, проработанные мышцы посылают в головной мозг достаточное количество импульсов, благодаря которым он активно настраивается на рабочий лад. Сегодня понедельник, и это особенно важно и актуально. Поэтому прямо сейчас сделаем зарядку. Всем доброе, бодрое утро. С вами я, тренер Никулина Марина и Света Дерюгова. Сегодня мы с вами сделаем разминку с акцентом на ноги и ягодичные мышцы. Будем работать в паре, а вы можете взять своего родного человека, мужа, жену, детей. И так это будет весело, такой маленький тимбилдинг, так скажем. Первое упражнение – приседание. Ставим ножки шире плеч, носочки разворачиваем на 45 градусов, руки перед собой, спинку держим ровно, таз отводим назад, садимся, вдох, раз, выдох, встали, сели, вдох через нос и выдох через рот. И таких делаем 10 приседаний, хорошо? Кто может, эти 10 приседаний может делать 3 подхода.
Хорошо. Дышим, вдох. Встали, выдох. Не путаем дыхание. Вдох, выдох. Садимся. Коленки движутся строго по направлению к носочкам. Вдох, выдох. При регулярном выполнении упражнений у вас улучшается осанка и работа всех суставов опорно-двигательного аппарата. Молодцы. Закончили. И последний выдох. Следующее. Ноги остаются или можно поставить чуть пошире. Садимся до параллели пола, ноги вместе и делаем полупамп. Сели ниже, встали. И таких маленьких приседаний. Считаем 10. Раз, два, 3, 4. Не падайте. Держим равновесие. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хорошо, встали. И таких делаем 3 круга. Следующее упражнение, третье. Руки перед собой, называются выпады с шагом назад. Здесь важно ногу ставить чуть пошире, отводя ее назад. Начинаем с правой ноги. Делаем шаг назад, садимся, вдох, встали, выдох. Раз. На каждую ногу 10 повторений. 2. Выдох. Вдох. 3. Хорошо. Если вы садитесь и корпус держите строго вертикально, у вас будут работать мышцы бедра, квадры. Если вы садитесь и делаете чуть ниже наклон к ноге, у вас подключаются ягодичные мышцы. Прекрасной половины касается. Выдох. Хорошо. Последний. И выдох. Ножку поменяли. Вдох. Выдох. Хорошо. Вдох. Выдох. Отлично. Дышим. Равновесие держим. Молодцы. Темп держим. Не меняем. Вдох. Выдох, вдох, выдох. Становимся на четвереньки. Ваша задача – отведение ноги назад. Левой. Ногу держим прямо, голеностоп расслабленный. Очень важно. Поясницу зафиксировали и в упражнении вот так поясницей не клюем. Держим спинку ровно, упираемся. Напрягли ягодичную мышцу и наверх. На выдох давим. Выдох. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ножку поменяли. Подняли правую. Голеностоп расслабленный. Мышцы ягодичные напрягли. И маленькой амплитудой дожимаем. Тоже 10 повторений. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодцы. И таких тоже, кто может, делает 3 круга. Следующее упражнение – приседания в паре. Беремся за ручки и садимся по очереди. И вдох, выдох, поддерживаем. Вдох, выдох. Корпус держим ровно. Колени движутся строго по направлению к носочкам. Выдох. И когда встаете, колени полностью не выпрямляете, бережете коленный сустав. Делайте очень плавно. Вдох, выдох. Хорошо. И таких делаете 10 повторений, 3 круга. Вдох, выдох. Молодцы. На этом наша утренняя зарядка подошла к концу. И с вами была Света и Марина. Прекрасного дня! Внутренняя зарядка – это отличный старт дня, который заряжает энергией и помогает поддерживать физическую форму. Знаете ли вы, что для полноценного здоровья этого недостаточно? Современная вакцинация – это вторая важная составляющая здорового образа жизни. Если зарядка укрепляет мышцы и улучшает общее самочувствие, то прививки защищают наш организм от опасных заболеваний на клеточном уровне. Сегодня о важности иммунопрофилактики мы побеседуем с нашей гостьей. На студии Татьяна Дмитриева, доктор медицинских наук, профессор кафедры педиатрии и детской хирургии Медицинского института Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Доброе утро. Доброе утро. Ну, начнем сразу с важного. Как прививки влияют на здоровье всей страны и экономику? Потому что как-то вот сейчас постоянно новое веяние, родители там отказываются, пишут, что вот это вредно, еще что-то пишут. Очень много каких-то странных мнений, хотя всю жизнь мы их ставили на протяжении там, с момента рождения и там, сколько необходимо. Это не новое веяние. А впервые такие предположения были еще в XVIII веке, когда Дженнер внедрял свою первую вакцину от оспы. Были сатирические картинки в английских газетах, где у человека, это же была коровья оспа, был метод, а у человека из головы вырастала голова коровы. Чем не модифицированный человек? Генно модифицированный. Ровно ничего не меняется. Все ровно то же самое. По поводу влияния на экономику. Вспоминаем ковид, как он повлиял на экономику. Ну, это как бы, скажем так, крайнее проявление.
Но давайте посмотрим, сколько дают больничных листов, например. Нужно оплачивать, когда у детей массовая заболеваемость гриппом, ОРВИ, у детей, у взрослых массовая заболеваемость гриппом и ОРВИ. То есть все это, конечно, огромное влияние. И стоимость лечения, это тоже очень достаточно дорогостоящее. Если это стационарное лечение, то один случай банальной ротавирусной инфекции, когда ребенок находится в стационаре менее 5 дней, 130 тысяч. Это обычный, неосложненный случай. Если будет реанимация, то там до $500,000 доходит стоимость. То есть на экономику влияние, конечно, огромное. Эти деньги можно потратить на что-то гораздо более интересное, полезное и приятное. Но на здоровье населения еще только 100 лет назад инфекционные болезни занимали первое место по смертности. А сейчас инфекционные болезни даже в первую десятку не входят. Это где-то в середине первой сотни от смертей. Ну, скажем, можно провести, каждый может в своей семье провести такой опрос. Спросите, сколько рожала прапрабабушка и сколько дожила до взрослого состояния. Я на своем примере могу сказать, моя прапрабабушка, моя прабабушка рожала 8 раз, выжила 2. Это при том, что этой семье было доступно все на тот момент медицинское обслуживание. Эта семья не голодала. Ну, статистика удручает, Да, конечно. что будет в том случае, если человек отказывается от вакцинации? Ну, во-первых, он может заболеть сам, и ничего хорошего от этого не будет. А кроме того, он является источником инфекции для окружающих. Вот так у нас случилось в конце 20 века, в 90-е годы, когда была вспышка дифтерии. Первыми заболели взрослые. Но они болели легко, потому они просто не ревакцинировались. Но их-то ревакцинировали в годы мрачного тоталитаризма. А когда у нас настала свобода и демократия, взрослые стали отказываться от вакцинации своих детей. Они болели легко, но они заражали своих детей, которые болели очень тяжело и умирали. Так что это не лично ваше решение, это касается не только вас. Вакцинация – это вопрос национальной безопасности. Если будут вакцинированы все, будет защищен каждый. И если будет защищен каждый человек, то будут защищены все. Ну, а почему говорит ВОЗ, что минимум нужно делать 95%? Как раз вот для того, чтобы была статистика, что большинство у нас были вакцинированы. Да, именно с этим связано, потому что опять та же самая дифтерия. Безопасный уровень 95%. Если будет 95% иммунизированы, то есть будут защищены, те люди, которым действительно нельзя по разным причинам вакцинироваться, эти люди будут в безопасности. Потому что им просто не от кого будет получить эту инфекцию, не от кого будет заразиться. Насколько влияет снижение? Ну, вот скажем, давайте приведем пример более близкий. 2018 год. Вспышка кори в Европе. Уровень вакцинированности снизился на 3%, 92%. И что мы имеем? 86 смертей от кори в 21 веке в Европе. Это не наша территория. Там из любой точки до ближайшего медицинского учреждения 40 минут на машине. 86 умерших от кори, от так называемой детской инфекции. Да, страшно. А часто ли бывают серьезные осложнения после прививок, и что делать, если они возникли? Ну, давайте сначала разберемся, что такое осложнение, что такое реакция. Очень часто приходится слышать, у моего ребенка было ужасно тяжелое осложнение, никто не обратил внимания, у нее температура поднялась 38,5. 38,5 – это нормальная вакцинальная реакция. Вакцина запускает иммунный процесс. Иммунный процесс это в том числе проявляется и лихорадкой. Могут быть после, например, вакцинации после кори, может быть сыпь, температура. То есть эти явления нормальные. Это реакция, которая показывает, что вакцина работает. Есть тяжелые реакции, когда температура тела поднимается до 40. Есть такие реакции, как, например, пронзительный крик после
немотивированный пронзительный крик после АКДС. Такие реакции есть. Это не отменяет дальнейшую вакцинацию, это не говорит, что это не нужно дальше вакцинировать. Не нужно дальше вакцинировать после осложнений. Что такое осложнение? Осложнение – это состояние, опасное для жизни и здоровья пациента. То есть, примером, анафилактический шок. Когда действительно, если не оказать вовремя помощь, то пациент может погибнуть. Например, развитие асептического менингита после паротитной вакцины. Как часто они случаются? Тут вопрос, как оценивать. С чем сравнивать? Часто или не часто? Когда это касается вашего ребенка, вам статистика не интересна. Но давайте подумаем. Например, тот же самый асептический менингит после паротитной вакцины. 1 случай на 3 миллиона вакцинаций. 1. При менингите паротитной этиологии летальность составляет 13%. То есть умирают 13 из 100. Ну вот сравните эти цифры. Какой риск? Самая реактогенная вакцина, АКДС, против которой очень много говорят, пишут и так далее. Осложнение, не реакция, осложнение 1 на 160 тысяч вакцинаций. Что входит в АКДС? Дифтерия, столбняк и коклюш. Столбняк, если это будет и не оказана помощь будет в первые 2 суток, это смерть, 100%. А дифтерия, вот люди уже не помнят, а я начинала свою трудовую деятельность с дифтерии. Токсическая дифтерия, даже при наличии возможности лечения, это достаточно высокая летальность. Так что вот, делайте выбор сами. Спасибо большое за подробный рассказ. Я думаю, что после такой статистики как-то люди серьезнее относятся и к своей вакцинации, тем более к вакцинации детей, потому что вот именно почему-то правда, что себя вроде как мы и даже в советское время успели провакцинировать, и забываем, что иммунитет у нас уже выработался. Спасибо большое. Ну, друзья, сегодня по прибытию на работу не забудьте поздравить главного бухгалтера с профессиональным праздником. Этот праздник призван показать, что все финансовые потоки, отчеты не формируются сами собой. За всем этим ответственно следит главный бухгалтер. Но какие еще даты связаны с сегодняшним днем, узнаем прямо сейчас. На календаре 21 апреля. Сегодня отмечают День местного самоуправления в России, День главного бухгалтера и мастера пряничного дела. По народному календарю Родион Ледолом. В народе святой Родион был известен под именем Ледолома, потому что в это время активно ломается и тает лед. За ним наблюдали и делали определенные прогнозы на будущее. Например, считалось, что если лед на реке становится грудами, то и хлеба будут груды. Этот день в истории. 1932 – день создания морских сил Дальнего Востока. 1939 – в Ленинграде открылся кинотеатр «Москва», первый трехзальный кинотеатр в Советском Союзе. 1954 – Советский Союз вступил в ЮНЕСКО. 1972 – космический корабль совершил посадку на поверхность Луны. В этот день родились Арина Родионовна, няня русского поэта Александра Пушкина. Фридрих Байер, датский писатель, пацифист и политический деятель, нобелевский лауреат. Макс Вебер, немецкий социолог, историк, экономист. Станислав Ростоцкий, советский кинорежиссер, сценарист, педагог. Елизавета II, королева Великобритании. Крис Кельми, советский российский рок- и поп-музыкант, композитор. Именины сегодня отмечают Иван, Мария и Сергей. В этом году мы отмечаем знаменательную дату, 95 лет со дня основания якутского радио. Почти век в эфире, век голосов, историй и музыки, которые стали неотъемлемой частью жизни республики. За эти годы в эфире звучали голоса талантливых дикторов, журналистов, ведущих, которые не просто рассказывали новости, но и объединяли людей, согревали их в суровые морозы, делились радостью и поддерживали в трудные времена. Один из них – Юрий Сергеев, человек, чей голос узнавали тысячи слушателей. Профессия очень увлекательная, очень интересная, но на радио я, скажем так, попал чисто случайно. Это
произошло жарким летом 1986 года. Я впервые перешагнул порог Якутского радиокомитета. Тут объявили конкурс дикторов мужского голоса на русском языке. Вот я принял участие в этом конкурсе. Сказали, через 2 недели получите результат. Я ждал эти дни. Прошло 2 недели, даже больше, наверное. Ну, махнул рукой, думал, ну ладно, бывает, наверное. Не судьба, значит. Но потом, в конце концов, меня вызвали в радиокомитет. Я подошел, дали мне испытательный срок. И 25 июля вышел приказ о том, что я уже принят в штат гостя радио ЯССР по телевидению и радиовещанию. Радости не было предела. Как говорится, Бог дал мне шанс из 1000. Я и думаю, да, и воспользуюсь все-таки. Благодарностью вспоминаю своих первых наставников, а именно вот дикторов. Это вот Афанасий Николаевич Готовцев, тоже все его знают, Дмитрий Константинович Избеков, Наталья Викторовна Сазонова, Фёкла Савишна Иванова, Валентина Гавриловна Степанова. Для меня была большая школа. Работы на радио, в эфире, у микрофона. По прошествии 6 лет перевели в редактор. Я был редактором, назначен в редакцию экономики в начале, а там старшим редактором была Светлана Михайловна Бессонова, ныне живущая, здравствующая. С ней мы проработали тоже несколько лет. Затем вот общественно-политическая редакция, Валентина Васильевна Прибыткина тоже была старшим редактором. Тогда ведь все записи, передачи были в записи. Работа в ОПП для меня тоже очень много значила. Вот с тех пор, это, наверное, тоже где-то 90-е годы, я вот до сего дня, скажем, там работаю. На моих глазах, действительно, на моих глазах я был свидетелем становления и развития нашей республики, ее политического обустройства, общественно-политического обустройства. Все это происходило. Мы все это видели, мы все эти события, мероприятия, которые проходили тогда, мы записывали на наши репортеры, на наши магнитофоны, и это все выдавали в эфир. И, конечно, вот не один раз мне приходилось записывать и первого президента нашей республики Михаила Ефимовича Николаева, декларации о государственном суверенитете нашей республики, когда Михаил Ефимович Николаев стал для нас действительно исторической личностью. И принятие новой конституции Республики Саха-Якутия, это тоже было на наших глазах. Это политические события, которые, просто их забыть нельзя. После Михаила Ефимовича Николаева, когда уже президентом стал Вячеслав Анатольевич Штыров, то здесь, конечно, уже вся республика, мы, журналисты в том числе и на радио, говорили уже о производительных силах. Железная дорога, Беркакит-Тамот, Якутск начало свое строительство. Говорили много тогда о строительстве Ленинского моста. Тогда ведь тут только-только начиналось, и об этом шла и речь. Одно из таких ярких моментов, наверное, еще бы я бы хотел вспомнить, которые мы тоже освещали, «Дети Азии». Поэтому вот эти события, они остались в памяти моей. Мы желаем доброго утра всем тем, кто только проснулся и присоединился к нашему эфиру. Все никак не можете оторвать голову от подушки, а ведь, чтобы сон и жизнь были спокойными, нужна не только мягкая подушка, но и финансовая. А как ее создать и с чего начать, мы сейчас вам расскажем. Чтобы деньги не утекали, как вода сквозь пальцы, важно определиться с финансовыми целями и постоянно держать его в голове. Пусть это будет интересное путешествие в отпуске, новая машина через пару лет или новая квартира через 10. Сформируйте резервный фонд и обязательно откладывайте туда часть зарплаты. Сумма может варьироваться от 10 до 20% общего дохода. Начните с комфортной для себя и постепенно ее увеличивайте. Составьте план ежемесячных и ежегодных трат. Так вы поймете, сколько денег обычно тратится на каждого члена семьи и на чем можно сэкономить. Чтобы контроль расходов и доходов превратился в занятное времяпрепровождение, а не рутину, можно установить на телефон и компьютер приложение, в котором будете фиксировать свои траты и доходы. Внимательно читайте ценники, трезво оценивайте маркетинговые акции. Покупайте только то, что действительно нужно. Внимательно читайте все документы, которые будете подписывать. Сэкономив 20 минут на изучение условий договора, вы потратите в дальнейшем гораздо больше времени и денег на то, чтобы уладить неприятные последствия. К примеру, ваши деньги могут оказаться не на депозите в банке, а у страховой компании или у доверительного управляющего, который не гарантирует вам ни сохранения накоплений, ни получения дохода.
Начните получать пассивный доход. Самый простой вариант – вклад в банке. Но если у вас уже есть финансовая подушка безопасности на черный день, то можно попробовать вложить часть сбережений, но не более 30%, во что-то более выгодное. Допустим, в паевой инвестиционный фонд. Это неплохой вариант для начала. Вам не придется становиться экспертом по инвестированию. Вашими деньгами будут управлять профессионалы. Обращаясь за услугами финансовой организации, проверяйте информацию о них на сайте Банка России в разделе «Проверить участника финансового рынка». Никому не доверяйте на слово, научитесь проверять факты. Это поможет вам обезопасить себя от мошенников. Много других полезных советов есть также на информационно-просветительском ресурсе Банка России Финкульт.Инфо. Знаешь, самое приятное, когда неожиданно такие финансовые потоки. То есть раз, и ты на чем-нибудь заработал неожиданно. Ну, классно же. Вот напомните, как в детские коллекции можно заглянуть. Некоторые ребята собирали свои собственные коллекции, наклейки, карточки, другие безделушки, которые радовали обладателя просто фактом своего существования. Вот сейчас некоторые из них стоят очень дорого. Да. Но одним из, пожалуй, самых интересных было коллекционирование марок. Впервые в России почтовую марку официально ввели в обращение 1 января 1858 года. Рисунок первой такой марки создал старший гравер экспедиции изготовления государственных бумаг Франц Кеплер. Но одной из самых дорогих марок в истории стал шведский уникум. На аукционах его оценивают в 5 миллионов долларов. Ну а прямо сейчас расскажем о том, какие коллекции хранятся в музее Якутска. Сегодня хочу рассказать о деньгах, марках, которые производили в годы Первой мировой войны. Их начали выпускать, так как из оборота выходят золотые и серебряные монеты, а позже и медные. Такую задумку придумал в тот период именно министр финансов Петр Львович Барк, чтобы сделать в виде марок. Изготавливали на тонком картоне, а рисунки были взяты с марок, выпущенных в честь 300-летия дома Романовых. И тут, если приглядеться, есть надписи, то есть имеет хождение наравне с серебряной монетой. Ну а впоследствии Барк предвидел, что и медных монет не будет хватать. И позже выпустили тоже такие для медных монет. Бумажные варианты, именно марок. На первой серии были изображены Николай I, Николай II и номинал от 1 до 20 копеек. Вот. То есть тут 10-15 копеек у нас имеется в фондах. Ну а прямо сейчас перемещаемся далее по временной шкале и говорим о Великой Победе, а также о том, что важно хранить историю и передавать ее из поколения в поколение, так как это делают, например, в городе Алекминске. Голоса победы, свидетели великих лет и великих свершений. Их жизнь намного длиннее людской, и сегодня они много рассказывают нам о тех годах. Все меньше дней остается до 9 мая, дня Великой Победы. На сегодняшний день в живых осталось очень мало очевидцев тех лет, тех дней, тех, кто может рассказать об этом. И поэтому сегодня рассказы строятся на немых свидетелях истории. История семьи, чьи корни уходят далеко в глубину лет, интересна. Сегодня уже 4-е поколение принимает эстафету памяти. Я смотрю, здесь у нас есть удостоверение дедушки, что он является членом пленума Якутского обкома. Это личный листок по учету кадров. Своеобразная современная трудовая книжка. Выглядит сейчас она по-другому, а раньше были вот такие большие. О, это же моя прабабушка Маша. Это ты про нее мне говорила? Да, это твоя прапрабабушка. Она была женой прадедушки Васи. И очень интересная история. Она была ведущей на радио. Именно ее голосом сообщались все новости с фронта в Алекминском районе. Действительно, это Ефимова Мария Михайловна, чей голос ждали алекминчане, чтобы узнать последние новости с фронта. Самым интересным для меня, наверное, оказалась фронтовая открытка. Потому что представить себе, что в тех условиях на войне могли нарисовать открытку для маленькой дочки, кажется чем-то абсолютно нереальным. Но когда ты на нее смотришь, ты видишь, что в нее вложена вся душа, все сердце,
все желание сказать своей любимой дочери, что ты любишь ее, что ты скоро вернешься. На обрате этой открытки он написал ей письмо, которое пропитано любовью и нежностью. А это та самая картина, которую написали прямо на фронте для Ефимова Василия Дмитриевича, его однополчанин. Каждое письмо, квитанция сегодня живой свидетель без цензуры. Они рассказывают, как пройти войну, кровь, боль, горе и сохранить в сердце любовь и веру. Елена Фаст, Максим Копылов, Олег Минцев. Живя в обществе, нельзя быть от него полностью свободным. Даже самое кратковременное общение с людьми требует определенного умения. Отсутствие коммуникативных навыков сокращает количество близких людей рядом, рождает непонимание в семье или на работе, вызывает неудовлетворенность жизнью и собой. И мы, как всегда, спешим вам на помощь в нашей постоянной рубрике. Доброе утро, дорогие телезрители! Для общения практически в любой сфере и в любой ситуации общения нам достаточно стилистически нейтральных слов, которые не имеют оттенка устарелости или новизны. Точно так же, чтобы выглядеть уместно в большинстве случаев, нам достаточно базового гардероба, то есть одежды и обуви современного и не вычурного кроя. Но иногда хочется добавить что-нибудь эдакое в свой гардероб. Точно так же, как и в речь, хочется добавить какое-нибудь такое словцо, чтобы добавить речи эмоциональности или образности. Например, я могу сказать просто так: «Я вынуждена уйти», но хочется, если это уместно, добавить эмоции и сказать так: «Я вынуждена ретироваться». Обратите внимание, что в глаголе «ретироваться» ударение падает именно на слог «ва». Это ударение сохраняется и в формах прошедшего времени, то есть «я ретировалась». А вот в форме настоящего времени суффикс «ова» меняется суффиксом «у», и ударение падает именно на него, то есть враг ретируется. Давайте говорить правильно. Всего доброго! Ну а теперь интересные новости. В аэропорт Гуанчжоу Буян делает революционный шаг в организации перелетов с домашними животными. С мая этого года здесь начнет работу уникальный терминал, созданный специально для четвероногих пассажиров. Просторная зона площадью 2000 квадратных метров сочетает в себе функциональность и комфорт. Предусмотрено все от оформления документов до временного размещения, что делает процесс подготовки к перелету максимально удобным. Особое внимание уделено комфорту животных, чтобы удовлетворить потребности пассажиров, совершающих длительные поездки. В терминале для домашних животных предусмотрено 6 тематических комнат с естественным освещением для кошек, 4 отдельные комнаты для собак и 7 умных боксов для домашних животных. Этот проект открывает новую эру в авиаперевозках домашних животных, делая путешествия по-настоящему комфортными как для питомцев, так и для их владельцев. Ну, потрясающе. Слушай, я думаю, что все те, кто очень ценит своих домашних любимцев, а я думаю, что в Китае это особенно актуально, ну, в Корее, наверное, вообще, прям будут в восторге, если у нас появятся такие терминалы. Вышла на другой уровень. Ну, а совсем другая новость, да, в Питере открыли первый в России музей бомжей. В нем рассказывают, как в стране появились явления бродяжничества и как в разные эпохи выглядели бездомные люди. Первые посетители хвалят место за интересную подачу и уникальный материал, который они раньше нигде не изучали. Музей не романтизирует нищету, а честно показывает, как менялось отношение общества к бездомным. И да, здесь можно увидеть далеко даже бомжевский шик, удивительные находки из мусорных баков. Ну, по-моему, уникальный тоже музей по-своему, да?
На самом деле я никогда не задумывалась, что, в принципе, это же тоже историческое явление, и от века к веку это развивается, и отношение к нему меняется. Ну, наверное, сейчас отношение стало гораздо лучше, потому что мы стали более лояльно относиться к тому, что у всех бывают разные проблемы, но особенно это актуально от там, стал миллионером, да, когда он от бродяжки превратился в миллионера. Ну, бывают, да, такие истории. Да. Но вот иногда хочется вообще просто беззаботно посмотреть на звездное небо. И, кстати, сейчас это актуально как никогда. С 15 по 29 апреля идет мощный весенний метеорный поток Лириды, а его пик приходится как раз на завтра, 22 апреля. Ну, думаю, подобное природное явление издревле влияло на людей, и в том числе на тех, кто придумал гороскоп. Узнать, что звезды говорят о предстоящей неделе, мы предлагаем прямо сейчас. Овен. Овны могут почувствовать снижение работоспособности и общую утомляемость организма. Зато в отношениях наблюдается период процветания. Разгорятся былые чувства. Вы ощутите прилив любви и ласки. Это идеальное время для перехода на следующий этап отношений. Телец. Сейчас прекрасное время для начала длительной поездки как по делам, так и на отдых. Поскольку здоровье будет на высоте, а необычные впечатления и знакомства с новыми людьми принесут вам удачу. Однако вы будете склонны смотреть на мир сквозь розовые очки, и это лишит вас возможности принимать дальновидные решения. Близнецы. Обыденная жизнь, вероятно, покажется на этой неделе слишком скучной и предсказуемой, поэтому вы с радостью ухватитесь за возможность принять участие в какой-нибудь авантюре или приключениях. А в среду новые партнеры могут скружить вам голову, поэтому важно будет в самом начале решить, каких целей и какими средствами вы будете готовы их добиваться. Но постарайтесь все важные дела завершить к пятнице, так как в конце недели вы почувствуете усталость. Рак. На этой неделе вам стоит с большим вниманием отнестись к новым знакомствам и общению с людьми, которых вы мало знаете, поскольку именно чужие идеи и мнения помогут вам преуспеть. Однако все же постарайтесь не совершать опрометчивых шагов и не действовать под влиянием импульсов, чтобы неожиданные перемены или неприятные известия не застали вас врасплох. Лев. Это неплохое время для смены работы, а также вступления в новую должность. Если же вы не собираетесь ничего менять, то вам стоит позаботиться о том, чтобы рабочая обстановка стала удобнее. Также постарайтесь на этой неделе помнить о законах справедливости и не сковывать своих партнеров обязательствами, которые будут нужны вам только для того, чтобы их к себе привязать. Дева. На этой неделе ваш жизненный потенциал будет на подъеме. Тем не менее, не пытайтесь взваливать на себя дополнительную работу. К тому же вы сможете почувствовать себя по-настоящему счастливым человеком, если вокруг будут люди, которые нуждаются в вашей помощи. Поэтому используйте любой шанс. И тогда уже в ближайшем будущем вас могут ожидать перемены в личной жизни, которые, несомненно, пойдут только на пользу. Весы. Это прекрасная неделя, чтобы попытаться начать решение квартирного вопроса, если, конечно, он для вас актуален. К тому же вам будет вести, где другие обязательно потерпят неудачу. Главное, чтобы вы с умом распоряжались своим везением. Скорпион. Эта неделя подходит для начала новых партнерских отношений или укрепления старых, поэтому найдите время для проведения семейного совета и обсуждения своих планов с членами семьи. Это убережет вас от ошибочных шагов. Однако в пятницу старайтесь ничего не менять в своей жизни, так как стабильность будет залогом того, что вы сможете переждать бурю и отправиться в путь, когда над головой будет сиять солнце. Стрелец. На этой неделе вы будете склонны потакать всем своим слабостям и пытаться получить от жизни как можно больше удовольствий. Будьте более разборчивы и щепетильны в выборе не только блюд, но и попутчиков или случайных знакомых. Вы будете неуютно себя чувствовать, если окажетесь в полном уединении, поскольку общение с людьми будет необходимо вам как воздух. Поэтому отправляйтесь в гости к друзьям или навестите родственников. Козерог. Старайтесь на этой неделе бережливо относиться как к собственным деньгам, так и к чужому или казенному имуществу. К тому же это неподходящее время для покупки вещей длительного пользования. Зато в конце недели вы можете легко познакомиться с людьми, и если не будете бросаться навстречу первому встречному, а действительно будете заинтересованы в серьезных отношениях, то у вас есть шанс найти свою вторую половинку. Водолей. Не удивляйтесь тому, что все, что вы скрывали, может на этой неделе выйти наружу. Однако это не повлечет далеко идущих последствий, поэтому вам не стоит волноваться. Вам стоит с большим вниманием следить за своими тратами, особенно в выходные, если не хотите пробить ощутимую брешь в кошельке.
Рыбы – это подходящее время для знакомств и завязывания отношений, если вы хотите идти рядом по жизни с энергичным и надежным человеком, поскольку на этой неделе вряд ли кто-нибудь сможет устоять перед вашим обаянием. Используйте момент, чтобы привлечь к себе внимание людей, которым вы хотите понравиться. Однако в четверг не стоит затевать дела, связанные с наследством или разделом общего имущества, поскольку вы можете стать жертвой интриг. Продолжаем освещать самые заметные события. Доброе утро. В Госдуме напомнили, каким категориям граждан необходимо до 30 апреля подать декларацию о доходах по форме 3 НДФЛ за 2024 год. В частности, это касается тех, кто получил доход от продажи недвижимости, находившейся в собственности менее установленного минимального срока, а также тех, кто получил в дар имущество не от близких родственников. Индивидуальные предприниматели, нотариусы, адвокаты и другие лица, занимающиеся частной практикой, также обязаны отчитаться о своих доходах. Исчисленный в декларации налог необходимо уплатить не позднее 15 июля этого года. Продажа полисов ОСАГО, которые будут действовать на территории сразу двух государств – России и Беларуси, начнется в ближайшее время. Власти союзного государства планировали запустить белую карту еще в 2023 году, но из-за необходимости доработки системы ее старт неоднократно переносили. Сейчас при пересечении границы Беларуси и России автомобилисты должны приобретать полисы обязательного страхования, действующие на территориях соответствующих стран, либо оформлять так называемую синюю карту для краткосрочных поездок. В Якутске стартовал патриотический пробег «Факел Победы», который пройдет по 16 городам России. На площади Победы состоялась торжественная церемония зажжения огня. После зажжения факела участники пробега с символическим огнем Победы отправятся по маршруту, который пройдет через ряд городов-героев. Общая протяженность пробега занимает 1700 километров. Мероприятие приурочено к 80-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне и направлено на патриотическое воспитание молодежи, сохранение исторической памяти и преемственность поколений. В этом году «Факелу Победы» исполняется 5 лет. В 15-м пробеге по данному маршруту поедут 10 участников, в том числе наш руководитель Горохов Дмитрий Николаевич. Цель нашего пробега является патриотическое воспитание подрастающего поколения. Воспитание начинается с семьи, поэтому мы, взрослые, родители, должны быть примером для своих детей. В торговых рядах Кружала прошла традиционная республиканская ярмарка якутских производителей. На весенней выставке представили новые коллекции национальной якутской одежды, традиционные ювелирные украшения из серебра и золота, изделия из конского волоса и разные сладости. Мастерицы и мастера смогли узнать о спросе на свою продукцию и принять заказы к летнему сезону, а у посетителей была возможность приобрести ткани, аксессуары и все необходимое для создания уникального национального наряда. Мы занимаемся производством чайных бомбочек. Первые их начали делать в городе Якутске. Также у нас есть шоколад ручной работы и многие другие изделия. Чайные бомбочки мы увидели просто в интернете и решили повторить, попробовать. Оказалось, что это очень интересно, что никто у нас этим не занимается. И мы решили попробовать, и людям очень понравилось, потому что это действительно очень эффектная и красивая подача чая и оригинальный подарок. Голливудский актер Райан Гослинг сыграет главную роль в новых «Звездных войнах». Это подтвердила киностудия «Лукасфильм». Новая часть «Звездный истребитель» выйдет на экраны через 2 года. Кого именно сыграет канадский актер, пока неизвестно. Создатели картины рассказали, что ее события будут развиваться через несколько лет после последнего на сегодня 9-го эпизода. Известно, что продолжение снимет Шон Леви, снявший «Дэдпула» и «Росомаху». Режиссер заявил, что это будет не приквел и не сиквел, а отдельный фильм. Эксперты считают, что появление в саге Гослинга может стать началом новой трилогии. На этом пока все. Эфир телеканала продолжит программа «Утро Якутии». Оставайтесь с нами. С приходом весны природа Якутии преображается, тает снег, освобождается ото льда могучие реки, оживает тайга. Однако это прекрасное время года несет с собой и серьезные испытания. Начало паводкового периода, когда уровень воды в реках может стремительно подниматься, создавая угрозу для населенных пунктов и инфраструктуры.
И сегодня у нас в гостях Вячеслав Шехиров, заместитель начальника Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, который ответит на самые актуальные вопросы о предстоящем паводковом сезоне. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ну, конечно, самый интересный вопрос для тех, кто наблюдает, и для тех, для кого это правда риск. Когда в 2025 году ожидается ледоход? Ну, вскрытие рек на территории Республики Саха-Якутия ожидается в основном раньше средних многолетних значений от 4 до 6 суток. Лишь на реке Яна и Индигирка ледоход ожидается в пределах и на 1-2 суток раньше нормы. Ну, это примерно начало мая все-таки. Ну, у нас, да, это вот касаемо Верхней Лены, вот Ленский район, да, он должен скрыться в первой пятидневке мая, а вот Яна и Индигирка, они уже где-то во второй-третьей декадах. Я где-то, по-моему, видел даже видео, уже Усть-Кут, по-моему, уже. Да, в Усть-Куте уже идет ледоход. По вчерашней информации, да, уже нижняя кромка ледохода на территории Иркутской области отмечается уже в 70 километрах ниже поселка Усть-Кут. Ну, на сегодня, конечно, это уже, скорее всего, нижняя кромка продвинулась еще гораздо ниже, но информация к нам придет чуть позже, часам к 11, у нас уже будут новые данные. А на каких участках уровень воды может подняться выше нормы и где наиболее вероятны подтопления? Ну, пока трудно сказать, где будет затопление, потому что ледоход еще, в принципе, у нас не начался. У нас еще только вот на западе начинаются небольшие суточные подъемы, где-то от 1 до 5 сантиметров. Вот, затопление пониженных участков рельефа местности, там это вот могут быть дороги местного значения, да, линии ЛЭП и так далее. И могут быть населенные пункты, которые не защищены дамбами. Вот. Но это все возможно, если будут заторы, и довольно мощные заторы, которые, конечно, печально на нас сказываются, на республике. Но будем надеяться, что все пройдет более-менее гладко, и погода нам в этом поможет. Как долго продлится паводковый период? Ну, паводковый период на территории республики, если брать в целом, то это в течение месяца. Ну, это с учетом еще наших северных рек, да. Вот он начнется сейчас, грубо, в начале мая, и закончится в конце мая, и уже в устьевых участках где-то начало июня, первая пятидневка. Ну, то есть мы предполагаем, что только к середине июня уже все вода спадет. Ну, в принципе, да. А влияет ли изменение климата на силу паводков в Якутии, и становятся ли они более разрушительными? Ну, такой примерно, то есть закономерности нету, да, но можно уже наблюдать как из года в год, что у нас периодически, ежегодно, у нас и вскрытие рек начинается раньше, да, где-то на 1-3 суток, ну вот если взять в многолетнем разрезе. Вот. И даже установление ледостава и появление ледовых явлений на реках тоже становится все гораздо позже, потому что в прошлом году у нас максимальное установление ледостава на реках наблюдалось на 19 дней позже нормы. Это касалось даже наших северных рек. То есть получается период, когда у нас стабильный зимник, он все сокращается. Да. И, соответственно, в будущем ледоход может происходить все раньше и раньше? Или... Да, ну все будет зависеть от погоды. Ну и заторы также, вот образование их также будет зависеть от климатических условий, которые будут проходить именно в этот период. Если будут отрицательные температуры ночью, да, то, конечно, это уже вероятнее, что может образоваться затор, но оперативно на них реагируют и МЧС, служба спасения Якутии. Ну, все работают в этот момент вместе и решают задачи, чтобы минимизировать ущерб. Но какие противопаводковые мероприятия проводятся в этом году и уже начали действовать? На территории республики проводятся превентивные мероприятия по ослаблению прочности льда. Это идет зачернение и распиловка. Этим занимаются наши коллеги. Это Ленское БВУ, Федерального агентства водных ресурсов, и также Ленрегионводхоз. Они занимаются на реках Лена, Тока, Нюя, Колыма. Вот, по информации руководителя Ленского бассейна водного управления Петра Михайловича Аргунова, что работы на территории Ленского, Алекминского района, а также на реках Нюя и Тока уже завершены, даже уже приняты работы, и к завершению у нас идут работы на реке Колыма. Вот там зачернение и распиловка.
Ну, все это позволит, получается, избежать заторов и, соответственно... там- Ну, это должно минимизировать, да, образование заторов, и будем смотреть и оценивать, мониторить эту обстановку прямо в период ледохода. А планируется ли организовывать какие-либо дополнительные пункты наблюдения на период весеннего половодья? Да, согласно распоряжению правительства Республики Саха-Якутия за номером 34-Р от 24 января текущего года, муниципалитетам дано указание, да, как бы заключить с якутским УГМС договора на организацию временных гидропостов. Сейчас общее количество их составляет 87. На сегодняшний день уже организовано 83 временных гидропоста. Вот, в ближайшие дни, ну, скорее всего, на этой неделе мы уже завершим эту работу. Вот, а основная наша сеть будет привлечена к информационной работе вот, в период весеннего половодья 119 стационарных гидрологических постов, которые входят в государственную сеть Росгидромета. Ну и в общей сложности, получается, за весенним половодьем мы будем наблюдать на 206 водомерных постах. Ну, спасибо большое за подробную информацию. Я уверена, что к тем, кто вблизи рек живет без дамбы, стало как-то спокойней, что такая масштабная работа проводится. Ну и надеемся, что все в этом году обойдется. Будем надеяться. Ну и следите, как говорится, за новостями, за нашими. На нашем сайте можно смотреть, мы все там будем публиковать. Спасибо большое. Спасибо большое. Уважаемые телезрители, всем хорошего начала рабочей недели. Следите за нами, у нас последние новости. Не забывайте, что в телеграм-канале мы также все дублируем. Да, и увидимся с вами завтра в это же время. До новых встреч.